Гиены всегда ходят толпой. Они смеются над одиноким волком, потому что их много, а он один. Но когда приходит время настоящей битвы, гиены разбегаются при первом же страхе. А волк остается и дерется до конца. Мораль. Никогда не путай количество людей вокруг себя с их качеством. 10 дешевых душ не заменят одного достойного человека рядом. Лучше быть голодным одиноким волком, чем сытой гиеной в трусливой стае.